Продается квартира, полноценная, просторная, двухкомнатная квартира. Сейчас я нахожусь в кухне. На ЖК «Времена года». Хорошая цена. Здесь есть выводы под все необходимые коммуникации. Интересно оформлена зона лоджии. Отопление есть. Панорамное остекление в пол. Вид на детскую площадку. Это очень здорово. 3-й этаж, кстати. Хорошо, что детки могут играть, и вы можете наблюдать за ними. Также есть вид на горы. Красивый вид. Сейчас пройдем, посмотрим дальше. Здесь просторная прихожая. Есть ниша под большой шкаф-купе. Также можно поставить скамеечку. Здесь санузел полностью с ремонтом. Кафель, раковина, полочка, унитаз, ванная, смеситель. Все есть. Двери установлены хорошие. Везде выключатели, все как нужно. И 2 комнаты. Здесь получается большая кухня, с которой можно сделать кухню-гостиную. Получится евро-3. 54 квадратных метра. Комната одна, комната вторая. Сейчас посмотрим комнаты. Такая просторная комната. Есть ниша с стеной под кирпич. Обои нейтрального цвета, серого, призелиновые. На полу хороший качественный ламинат. Зона прихожей выложена плиткой. Кухня также выложена полностью плиткой, что очень хорошо. А комната ламинат. Здесь бежевые обои. Достаточно приятная квартира по хорошей цене.